Привет всем! Добро пожаловать на мою самостройку. Ну что ж, друзья, сегодня уже 23 декабря, минусовая температура, снежок срывается, я думаю, хватит. Пора закругляться с наружными работами и переходить внутрь помещения. Закрываем летний теплый строительный сезон, который в принципе уже давно закончился. Ну и открываем сезон зимних работ внутри дома. Вы спросите, как же окна? Окна мне уже изготовили, привезли, выгрузили, мы их расставили по комнатам. В интернете в другом регионе я заказал пленки, необходимые для качественного монтажа. Заказал нужные мне размеры, жду доставку. Ну и как они приедут, мы с вами по плану на первом этаже постепенно эти окошки и поставим. В прошлом видео я вам как бы уже проанонсировал то, что собираюсь в доме ставить некий отопительный прибор. Кто меня давно смотрит, ну и по названию понятно, что это будет камин. Настоящий дровяной камин. Камин был изначально запланирован в доме. Сначала мы хотели настоящий дровяной, после как-то сошлись на том, что достаточно будет искусственного, то есть декоративного. Но в последнее время моя супруга, вам более известная как держатель второго 50% пакета акций данного предприятия, пользуясь этим статусом, ну, практически требует, чтобы камин был настоящий. Плюс к этому с середины года на меня постоянно выходит наш отечественный производитель каминных топок, предлагает воспользоваться их продукцией. Ну, раз так вот звезды сошлись, настоящему камину быть, и сегодня мы начнем этим заниматься. Ну вот мы снова внутри дома. Как быстро пролетел сезон. Буквально вчера мы тут здесь стены штукатурили. Ну что ж, что мы имеем? Мы находимся в гостиной. Вот на этой стене отведено место для камина. Под декоративный камин мне достаточно было вывести розетки. В случае с живым камином здесь уже гораздо все серьезнее. В первую очередь мне нужно сделать основание. Камин будет из кирпича, и в купе с каминной топкой это будет довольно тяжелая конструкция. Нужно залить армированную плиту. Черновая стяжка, которая в данный момент здесь находится, ее недостаточно. Ну и само собой для живого камина нужно делать дополнительный дымоход. Каминная топка. Вот такой вариант каминной топки предстоит установить. Это отечественный производитель, предоставила мне ее компания ТМФ. Компания ТМФ производит сибирские котлы, печи, камины. Сибирские, потому что компания и завод-производитель находится в городе Новосибирск. Компания ТМФ также производит печи для бани, отопительные печи, котлы отопительные, мангалы, грили, коптильни, печи портативные, печи-камины и каминные топки. Каминные топки производят в двух вариантах. Называются они Aquarius. Первый вариант с конвективными трубами, второй вариант с теплообменником, та, что стоит сейчас перед нами. На официальном сайте есть весь ассортимент выпускаемой продукции компании ТМФ. Ссылка будет в описании. Плюс в большинстве регионов есть фирменные магазины компании. Вот и в моем регионе, в Волгограде, тоже присутствует фирменный магазин компании ТМФ. По ходу монтажа мы с вами поближе познакомимся с топкой, пройдемся по конструктиву, ну и, конечно же, проверим ее работоспособность. Поставил каминную топку примерно на свое место, но вот в моей ситуации дела обстоят так. Когда уже коробка дома построена, точное позиционирование камина уже как бы определяем не по дизайну и по будущей обстановке комнаты, а по перекрытию второго этажа, балки перекрытия и стропильной системы крыши. То есть, по-хорошему, камин закладывается и проектируется еще на стадии проекта всего дома, чтобы во время строительства дымоход не пересекался с балками перекрытия и со стропильной системой. Поэтому пока что я сейчас его примерно поставил, ну благо у меня здесь на стене места достаточно, но чтобы определить его точное место, мне нужно подняться наверх и посмотреть, как у меня там обстоят дела с балками перекрытия и со стропильной системой. Вот я на втором этаже. После того, как занесли окна, он перекрыл лестничный проем. Нормально такая ППС накидал, где-то, наверное, сколько здесь, 150-200 толщина получается. Пойдет. На втором этаже вот она комната, она абсолютно такая же, как и на первом. Вот стена.
у которой на первом этаже сейчас стоит каминная топка. И смотрим здесь, что получается. Вот они, балки перекрытия. Раз, два, три. Значит, выходит два варианта. Или вот между вот этими балками, или между вот этими пускаем дымоход. Со стропилкой, ну вот так вот на первый взгляд, если смотреть, вроде бы как, да, попадает между вот этими двумя стропилами. С этой стороны то же самое. Если пускать дымоход здесь, примерно получается посередине стены. Первый вариант. Второй ближе уже к дверному проему в этом месте. Но ну, на первый взгляд вроде бы все хорошо получается. Но чтобы на 100% я был уверен, сейчас я лезу наверх. И вот от середины между стропилами брошу отвес с этой и с этой стороны. Чтобы точно посмотреть, в каком месте, да, будет проходить дымоход. Дымоход сэндвич-труба 300 мм. В идеале, конечно, было бы, чтобы там я ставлю посередине, и здесь между балками тоже посередине труба проходила, чтобы по сторонам оставалось расстояние до балок и до стропил. Ну, посмотрим сейчас. Сделал я уже отвес, кирпичик привязал. Сейчас посмотрим. На чердаке очень хорошо сквозит, свесы не подшиты. Вот он, мой чердак. Ну, вроде бы все нормально, пленка целая. Все хорошо, ничего тут. Ну, в принципе, и не должно быть, да, проветривается здесь очень все замечательно. Ну вот смотрите, вот они, эти два промежутка между балками. Вот они, стропилы. Ставлю посередине и смотрим, что внизу получается. Так. Внизу получается, немного двигаю вправо. Ну и вот где-то получается между балками перекрытия. Здесь получается, ну, в общем, в принципе, все замечательно. Вот эту вот ашку я перекручу на ту сторону, чтобы здесь побольше освободить пространство. Ну и смотрите, вот это дымоход 300. И между балками, ну, то же самое, вполне себе достаточно расстояние. В итоге получается, что есть два варианта расположения камина, так, чтобы дымоход проходил аккурат между балками перекрытия и между стропилами. Вот я крестики поставил, куда попадал отвес. Первый ближе к дверному проему и второй ближе к середине стены. От этой стены, она также несущая на первом этаже, она присутствует. Отмеряю расстояние до первого крестика и до второго. Переношу на первый этаж. Перенес метки на первый этаж, ну и тут все очевидно получается. Примерно примерив каминную топку, я аккурат попал под второй вариант. Ну вот смотрите, первый вариант. На втором этаже дверной проем не имеет вон того маленького простенка, и он поэтому сдвинут на 120 мм. И здесь получается, если я сейчас поставлю здесь каминную топку, все это дело закрывается, но и она будет возле дверного проема. А это, ну, идеальный вариант получается. То есть по этой метке я ориентирую центр дымохода. По инструкции перед камином должен находиться притопочный лист из негорючего материала. Ширина его должна быть от каминной топки 500 мм и длина 950. Таким образом я определяю размеры основания армированной плиты. Но длину беру не 950, а от кирпичей, которые будут по вкладке по сторонам каминной топки, по одному кирпичу. И таким образом размеры армированной плиты получается 1,20 м длина и 1,05 м ширина. Два размера плиты я нашел, ширину и длину. Осталось определиться с толщиной. Плита в итоге должна оказаться вровень с будущей чистовой армированной стяжкой во всей комнате. Уровень чистового пола я уже находил, когда делал электрику. Уровень чистового пола лучше всего в двухэтажном доме на первом этаже находить от первой ступени лестницы, чтобы в итоге подступенек первой ступени оказался такой же высоты, как и все остальные ступени. Вот он, у меня уровень чистового пола. От него вычитаю 15 мм расчетный для чистового покрытия и получаю уровень плиты основания под камин.
Ну вот, кое-что уже вырисовывается. Залил плиту, поставил топку на временный подиум и просверлил отверстие перекрытия для трубы дымохода. Плита уже затвердела, белые пятна уже пошли. В комнате круглосуточно плюс 4, так что вполне комфортные условия. Для заливки плиты из АППС, который я вырезал, сделал опалубку, залил. Сделал армирование 2 слоя, сварная сетка с диаметром прута 4 мм, ячейка 150 на 150. Собрал временный подиум, поставил топку. Топка сейчас стоит на своем месте, вот в этих плоскостях, единственное на 2 кирпича я ее поставил выше. По плану следующее. Сейчас я собираю полностью дымоход, немного ее потестирую какое-то время, сделаю несколько протопок, потом уже начну обкладывать кирпичом. На 2 ряда кирпича поставил выше, в расчете на то, что дымоход я сейчас соберу, сделаю крепление к стене. Когда начну кладку кирпича, топку мне нужно будет вытащить и потом уже как-то ее поставить обратно в существующий дымоход. Когда я сделаю кладку, на 2 кирпича топка уже опустится, и вот в этом месте вот эти 15 сантиметров появятся, в соединении. Я ее спокойно ставлю, ослабляю крепление дымохода и на топку его опускаю. Единственное, когда я буду на крыше собирать дымоход, не забыть вот про эти 15 сантиметров, сделать его там длиннее расчетной высоты. А дымоход должен вылетать на полметра выше уровня конька. Отверстие под дымоход. Чтобы сделать отверстие под дымоход, воспользовался услугой алмазного бурения. Воспользовался отчасти из-за любопытства посмотреть, как это происходит. Но основная причина это то, что если бы я самостоятельно начал это делать, нужно было бы вырезать шлифмашинкой или насверливать отверстия. Но по-любому все это дело выбивать перфоратором. Перекрытие 2-го этажа у меня здесь очень хорошо нагружено. Стоит 10 палет с кирпичом. Также в этой комнате стоит 2 палеты. Довольно серьезный груз, поэтому дополнительно долбежки, вибрации я плиты не хотел еще беспокоить. Поэтому воспользовался этой услугой. Плюсы: очень быстро это дело сверлится. Они сверлили, я не знаю, минут 7. Больше раскладывались, собирались. И, соответственно, без пыли, без вибрации. И получается вот такое вот аккуратное, идеальное отверстие. Единственный минус — это цена. Вот за это отверстие плита ПБ, стандартная толщина 220, диаметр отверстия, диаметр трубы дымохода будет 200, отверстие сверлили 225. Заплатил я 2500. Плюс еще 200 рублей потратил на баклажку незамерзайки. Вот. Так вообще, когда нужно сделать очень быстро и без пыли, вариант очень хороший. Начало положено. В следующий раз соберем дымоход, и проверим ее в деле. Сделаем первую протопку. На сегодня все, друзья. Дальше очередное видео от подписчика. Прислал его Сергей Плетнев. Сергей в этом году начал строительство своего дома, но начал не с дома, а с бани. Прислал нам видео. Сейчас мы посмотрим, что у него там получилось. У меня все. Обязательно скоро на моей стройке увидимся. А пока. Всем пока.
Вот такая получилась баня. 2 этажа, наверху холодный этаж. Здесь будет беседка. Сделаем сюда потом большой стол. Идут еще отделочные работы, заканчиваются. Здесь топка. Мы ее уже тестировали. Электрический щиток. Здесь всякие полочки для полотенец сделали. Вот здесь в шкафу скважинный насос, котел для теплого пола, моечная комната. Горячую воду сделал через котел, бойлерный нагреватель. Ну и самое главное, это парная. Вот такая печка и полок. А это, кстати, спил дуба, из него я буду делать столик журнальный с эпоксидной смолой. Когда-нибудь, конечно, второй этаж превратится в обычный сарай, но пока дом еще не построили, дом будет вот здесь построен. Будем летом здесь оставаться ночевать.